Квашеная крапива. Молодые побеги крапивы моют и укладывают в эмалированную или дубовую посуду вместе с морковью, яблоками, брусникой или клюквой, тмином, лавровым листом, перцем и солью. Затем накладывают гнет. Через 2 недели крапиву можно использовать в щи для приправ к мясным и рыбным блюдам. 5 кг крапивы, 100 г соли, 150 г моркови, 150 г яблоков, 50 грамм брусники или клюквы, 2 грамма тмина, лавровый лист, душистый перец. Будьте здоровы!